Прошло недели-две и опять пошло. И вот так вот идет. Нормально. Полезем смотреть, Литл не справился. На просторах интернета начитался всякого разного, вот, и народ пишет, что, короче, лучше всего тефлоновую смазку. Ну, сейчас затестим, как она что. Все снимаем, разбираем, показывать не буду, вы уже на опыте, если что, посмотрите, видос там раньше был. Короче, я полез внутрь. Сейчас будем смотреть. Вот она, искусство. Сейчас будем все это дело очищать и смазывать. Итак, на этот раз, помимо того, что вот эту вот направляйку смазал, прошелся еще здесь вот ролик есть, и здесь ролик. Я опускал стекло вниз. Так, вот этот вот ролик я еще запшикал внизу. И вот здесь вот наматывается. Оп. Ходит. Все без посторонних звуков. Будем посмотреть.